Привет-привет, поклонники Тэхёна! Добро пожаловать обратно на самый быстрый, самый острый и самый детальный канал для всех поклонников Ким Тэхёна по всему миру. Перестаньте листать. Серьезно, потому что это видео необычное обсуждение. Здесь мы подаем информацию со скоростью сердцебиения армии, но опираемся на самые длительные и глубокие исследования, на данные и отчеты из наиболее надежных источников. Никаких сплетен, никаких предположений, только факты, которые мы тщательно изучаем до самого конца. Сегодня мы разберем, почему каждый раз, когда появляется имя Ким Тэхёна, крупные бренды начинают нервничать, почему его называют королем солд-аут и королем моды, и как один его шаг способен сдвинуть с места целую индустрию или ввергнуть ее в панику. Никуда не уходите, потому что в конце этого видео вас ждет новость «Вау», которая шокирует многих, заставит не поверить своим глазам и, возможно, приведет к неправильным выводам, если не досмотреть до конца. Ключевые моменты, которые мы сегодня раскроем. Факты о силе эффекта V, о которых редко говорят. Реальные данные, из-за которых бренды решаются на крупные ставки. Почему влияние Ким Тэхёна – это не мимолетный тренд. И почему мир моды и бизнеса всегда реагирует чрезмерно, когда звучит его имя. Если вы настоящий армии, вы обязаны досмотреть до конца. И не забудьте, поставьте лайк, если считаете это важным. Напишите свое мнение в комментариях. Вы из команды восхищенных или шокированных. Подписывайтесь и включайте уведомления, чтобы не пропускать свежие новости о короле солд-аут и короле моды. Начнем. Смотрите до конца, чтобы неправильно понять, что на самом деле происходит. Представьте, холодный декабрь 2025 года, площадь Кванхвамон, залитая рождественскими огнями, запах горячей еды и звук тысяч шагов. И вдруг, бам, два огромных экрана на стеклянных зданиях показывают величественный визуал с одним словом – рай. Это не просто реклама, это декларация культурной силы. Боже мой, реклама Paradise City с Ким Тэхёном возвышается над рождественской ярмаркой на площади Кванхвамон. Это выглядит по-настоящему магически, он словно зимний принц. Эта фраза стала вирусной и разлетелась по мировым лентам за считанные минуты. Одни были в восторге, другие злились, а кто-то спрашивал, насколько далеко один человек может доминировать во внимании всего мира. И имя Ким Тэхёна вновь стало причиной споров. Это тот момент, когда реклама превращается в символ власти. В ту ночь многие запечатлели зимний вечер. Это стало визуальным доказательством того, как суперстар BTS превращает общественное пространство на сцену глобального нарратива. Paradise City, премиальный курорт и развлекательное направление, официально назначил Ким Тэхёна лицом рекламы и амбассадором бренда. Это было далеко не рядовое решение. В индустрии еды, напитков и гостиничного бизнеса стоимость сотрудничества со знаменитостями обычно составляет около $1,5 миллиона в год. Однако Compose Coffee, бренд, который раньше считали обычным, сделал шаг, от которого у аналитиков поднялись брови. Они потратили сумму почти в 4 раза больше. Средства, которые официально можно назвать чрезвычайно крупными. Вопрос 1. Безрассудство или гениальность? Цифры никогда не лгут, и именно это злит людей. После того, как Ким Тэхён стал амбассадором бренда, доход Compose Coffee вырос до $88,8 миллионов в 2024 году, а затем взлетел до $133,4 миллионов в 2025 году. Это не случайность, это закономерность, феномен, который маркетинговые аналитики Южной Кореи без колебаний называют эффектом V. То, что считалось безумной инвестицией, принесло кратный рост прибыли уже в следующем финансовом году. Здесь и происходит раскол общественных эмоций. Одни ликуют, видя реальные доказательства силы айдола, другие злятся, потому что одно имя кажется слишком доминирующим. Но бизнесу не важны чувства, он признает только результат. До кофе был трон моды и роскошных украшений. Задолго до того, как билборды Paradise City осветили Кванхвамон, Ким Тэхён уже покорил мир высокой моды и лакшери украшений. Celine, Cartier, Simon West – 3 громких имени из 3 разных отраслей. Отчеты показали, что операционная прибыль Celine в Южной Корее выросла на 591% с 2,5 миллиардов вон до 307 миллиардов вон к концу 2024 года. По словам аналитиков,
этот рост во многом напрямую обусловлен эффектом V. В 2025 году подъем стал еще резче, подталкивая региональные прогнозы доходов к беспрецедентным уровням. И снова звучит язвенный вопрос: это все еще маркетинг или культ популярности? Король Sold Out – титул, от которого дрожит индустрия. В Южной Корее и за ее пределами Ким Тэ Хьон широко известен как король распродажи товаров. Все, к чему он прикасается – куртки, ожерелье, кофе, билеты, даже локации – раскупаются за часы, а иногда за несколько минут. Его репутация безупречна, профессиональна и стабильна. Именно поэтому инвесторы настолько уверены, что готовы ставить десятки миллионов долларов на одно лицо. Для одних это вдохновляет, для других давит. Культурные психологи называют это экстремальным уровнем парасоциального доверия. И да, это вызывает бурю эмоций. Вы чувствуете вдохновение или раздражение? Когда дружба и человеческий нарратив подливают масло в огонь, на фоне цифр и брендовой мощи Пак Бо Гэм неожиданно выложил в Инстаграм старые фотографии с Ким Тэ Хьоном в высоком качестве с улыбками под песню «White Christmas». Лента словно успокоилась, но именно в этом и заключалась сила момента. Публика увидела не просто икону, а человека с искренней дружбой на вершине индустрии. Последний прямой эфир OT7 также был наполнен похвалами в адрес Ким Тэ Хьона, и это легко понять. Для многих корейцев он человек, чье лицо повсюду и чьи связи охватывают почти всех ключевых фигур страны. И коллективное подсознание словно говорит: он действительно самый крутой мужчина, который когда-либо существовал. Согласны вы или нет, этот нарратив уже живет. И вот вопрос, который чаще всего вызывает бурные комментарии. Несправедливость или упорный труд? Почему один человек получает все? Почему маленький бренд становится гигантом из-за одного имени? Ответ прост. Данные не лгут. Мир креативного капитализма движется доверием, образом и влиянием. И Ким Тэ Хьон, суперстар BTS, редкий полный пакет, который появляется раз в поколение. Вы можете его не любить, можете протестовать, но игнорировать его невозможно. Спасибо, что досмотрели до конца. Если вы все еще здесь, значит, вы не просто поклонник Ким Тэ Хьона, а его искренний почитатель. Поставьте лайк в поддержку канала. Оставьте комментарий, мы читаем все. Подпишитесь и включите уведомления, чтобы не пропускать свежие новости о короле Sold Out и короле моды. Если вам это не по душе, ничего страшного. Этот канал не для всех. Он для тех, кто восхищается Ким Тэ Хьоном. Теперь ваша очередь. Когда реклама Paradise City засияла над рождественской ярмаркой Кванг-Квамуна, речь шла не просто о свете и зиме. Это было столкновение поп-культуры, бизнеса и массовой психологии в одну ночь. Это доказательство его гениальности или знак мира, который слишком сильно превозносит одну фигуру? Напишите свое мнение, потому что одно ясно наверняка. История Ким Тэ Хьона еще не закончена, и мир, осознанно или нет, продолжает ждать его следующего шага.